Ночной орел. Автор Александр Лом. Часть 3. Предыдущей части книги смотрите по ссылке в закрепленном комментарии. Майор Локтев сидел на краю обрыва, смотрел на бурлящий глубоко внизу поток и курил папиросу за папиросой. Боль в ноге приковала его на некоторое время к лагерю, лишила возможности участвовать в дальнейших поисках пропавшего сержанта. А тревожные мысли о нем гвоздем торчали в голове. Ни днем, ни ночью не давали покоя. Где этот парень? Что с ним произошло? Отряд Горалика уже третий день обшаривает все окрестные леса, но до сих пор не обнаружил ни малейших следов Кожина. Разведчики, держащие постоянную связь с подпольем из города Б, вернулись вчера из города и тоже ни с чем. Они лишь узнали, что отряд немецких карателей, брошенный на ликвидацию десантной группы, прогулялся впустую. Нашел в лесу лишь теплую золу потушенных сигнальных костров и ничего больше. Стало быть, к немцам в лапы Кожин не угодил. Это, конечно, хорошо. Но не мог же он, черт побери, сквозь землю провалиться. Внизу у ручья среди плотных зарослей орешника раздался строгий голос часового. Ему ответил густой бас Горалика. Поисковая группа возвращалась на базу после очередного прочесывания леса. Неужели опять ничего? Майор швырнул окурок в ручей и, прихрамывая, пошел к пещере. Партизанская база находилась в излучине бурливого горного потока у подножия скалы. Ручей описывал вокруг скалы почти замкнутую петлю, омывая с трех сторон отвесные каменные стены. Он с четвертой оставлял узкий проход к площадке, заваленной огромными каменными глыбами. Площадка эта одной стороной упиралась в утес, на вершине которого был устроен постоянный наблюдательный пункт. С другой кончалась обрывом, под которым клокотал поток. Естественную пещеру в скале партизаны расширили, укрепили и снабдили перегородками. Здесь они жили. Здесь у них был арсенал, склад продовольствия и в отдельном отсеке госпиталь. База была практически неуязвимой ни с земли, ни с воздуха. Настоящая горная крепость, созданная самой природой. Локтев остановился возле камня у входа в пещеру. Вскоре на площадке показался Горалик со своими людьми. Из пещеры стали выходить партизаны и бойцы из группы Локтева. Говорили громко, ничего не опасаясь. Шум потока под обрывом заглушал любые звуки. Горалик был в приподнятом настроении. Он крепко пожал Локтеву руку и прогудел. «Новости, майор. Пойдем, надо будет выслушать вот этого товарища». Он указал на низкорослого юношу Горбуна, который пришел вместе с поисковой группой, но которого Локтев вначале не заметил. У Горбуна было красивое, почти девичье лицо с тонкими нервными чертами. Убогая одежда пастушка, котомка, суковатая палка. Все это мало гармонировало со спокойным пристальным взглядом умных темно-карих глаз. «Что за парень? Откуда?» – спросил майор, быстро осмотрев Горбуна. «Из наших. Побольше бы таких парнишек», — горячо воскликнул Горалик, обхватив юношу за плечи. Они прошли в тесный отсек пещеры, отведенный для штаба. Плотно прикрыли фанерную дверь и уселись у самодельного стола, на котором чадила толстая свеча, вправленная в пустую бутылку. Высокий грузный Горалик с его окладистой черной бородой и густыми, уже тронутыми сединой кудрями казался каким-то сказочным духом гор, а юноша Горбун рядом с ним напоминал мудрого, молчаливого гнома. Нависшие выступы мрачной каменной пещеры, мерцающая на столе свеча, служили естественной декорацией в этой красочной сцене, созданной природой и жизнью. Но участникам этой сцены было не до романтики. Горалик начал с того, что познакомил майора с гостем. Это Яник, наш связной из города К. Он прошел более 40 километров, пока добрался до нас. Но недаром старался майор. Его стоит послушать. Он кивнул Горбуну. «Давай, Яник, выкладывай свои новости». «Меня прислал Влах», — тихо заговорил Яник. Горалик громогласно его перебил. «Влах — это лесник, майор. Тоже наш. У него сторожка в лесу близка». «Ну давай, Яник, давай». Связной продолжал. «У Влаха в сторожке находится сейчас раненый русский парашютист по имени Иван Кожин». «Что? Кожин?» — крикнул майор, пораженный неожиданным сообщением. «Да, он сказал, что его зовут Иван Кожин», — невозмутимо подтвердил Яник. «Но почему под К? Как он туда попал?» «Не волнуйся, майор. Парень расскажет тебе все, что знает».
Яник толково и быстро сообщил о том, как Кожина нашли в лесу возле К, под сосной, с нераскрывшимся парашютом, и доставили в лесную сторожку Влаха, как он почти сутки пролежал без памяти, и как за ним ухаживают врач и медсестра из больницы города К. Когда юноша закончил свой рассказ, в пещере наступила тишина. Горалик ждал, что скажет майор, а Локтев был настолько сбит с толку, что лишь смотрел на свечу, да мял в пальцах папиросу. 40 километров, не раскрывшийся парашют, падение на сосну. «Нет, нет, это не лезет ни в какие ворота», — пробормотал наконец Локтев, никому не обращаясь. «Главное, что нашелся, прорвался», и торжествующе добавил: «Я же говорил тебе, что шахтеры не пропадают». «Брось ты, не пропадают, не в этом дело. Ты подумай, какая получается петрушка. Если бы был ветер, если бы Кожин приземлялся с нормально раскрытым парашютом, то тогда с большой натяжкой можно было бы допустить снос на такое большое расстояние. И в таком случае это постигло бы наверняка не одного только Кожина. Но ветра не было, а кроме того, если Яник рассказал правду, парашют у Кожина не сработал. Не сработал. Это значит, что Кожин падал к земле камнем. Как же он остался жив, и какая сила унесла его за 40 километров? Может, его подхватило какое-нибудь мощное воздушное течение? Бывает такое. А, майор?» — неуверенно заметил Горалик. «Чепуха», — ответил Локтев. «Не бывает таких воздушных течений. В чем же тогда дело? Остальное пояснять. Кстати, вернулся майор к Янику. Ты знаешь, доктор оттуда и привез жену. Значит, жена у него немка. Не только немка, а в нацистской партии состоит. И с самого начала оккупации служит в пражской эсэсовской комендатуре. Но Каринта разошелся с ней. Из-за этого самого разошелся. Влах его с самого начала знает. Говорит, что доктор Каринта правильный человек, что ему можно верить. А у него что, в К частная практика? Нет, он служит, заведует нашей больницей. Ну и от себя, конечно, лечит, когда зовут. Люди его хвалят, любят. Так, а немцы к нему как относятся? Немцы? Не знаю. Не трогают пока. Он ведь ни во что не вмешивается, занимается своей больницей и все. Не вмешивается, а тут и в лесу оказался ко времени, и советского парашютиста лечить взялся. Ты как на это смотришь, Горалик? Бывает. Конечно, всякое бывает, но к этому Каринте надо присмотреться поближе, поговорить с ним. Горалик кивнул и, видя, что вопросов у Локтева больше нет, сказал связному: «Вот что, Яник, спасибо тебе за вести, а теперь иди и отдыхай. Завтра на рассвете наши проводят тебя до дороги». Юноша удалился. После его ухода Локтев и Горалик долго еще обсуждали ничем не объяснимое приключение сержанта Кожина, строя самые невероятные предположения и догадки. В конце концов майор сказал: «Остается одно — навестить Кожина. Сам расскажет, как и что у него получилось. Но сначала мне хотелось бы встретиться с этим доктором Каринтой. Сможешь мне устроить эту встречу?» «Встречу? Конечно, можно. Только зачем же тянуть, майор? Парня надо поскорее в лагерь переправить. Здесь в госпитале долечим, а у Влаха его оставлять опасно. Сам знаю. Но спешить с этим не будем». «Почему не будем? Его там каждую минуту накрыть могут, ведь под самым носом у немцев. И тем не менее перевозить его в лагерь мы пока что не имеем права. Вот выясним, как он в лесу под К очутился, тогда и решим, как быть. А пока нельзя. В отряде об этом тоже до времени распространяться не следует. Пусть пока считают, что Кожин пропал без вести. Ясно, товарищ Горалик?» «Оно, конечно, ясно, товарищ майор. Да не совсем ладно», — недовольно прогудел Горалик, но, чувствуя непреклонность Локтева, спорить дальше не стал. Набрав полное лукошко грибов, доктор Каринта поспешно отправился к лесной сторожке. Влах ждал его перед калиткой, держа за ошейник огромную злую овчарку. Тарзан уже знал Каринту, но для порядка рычал на него. Доктор погрозил ему пальцем. «Молчи, зверюга. Как дела, Влах? Как больной?» «Да больной что? Больной вроде в порядке. А вообще дела неважные. Цыц ты, непутевый, угомонись». Влах с силой тряхнул собаку, и та успокоилась. «Почему неважные? Что случилось?» «Немцы в лесу появились. Что ни день шляются целым взводом, шарят по всем чащобам, ищут чего-то. Уж не Кожина ли нашего ищут? Кто их знает? Только думаю, что не человека они ищут. Двое у них с палками железными в землю ими тычут, под пни да под коряги. Раньше никогда они по лесу моему не шарили. Да и что им тут искать? С палками железными.
Это должно быть миноискатели. Черт знает, что такое. Неужели они предполагают, что в лесу могут быть мины? Но в таком случае, почему они население не предупредят? Ведь в лес и дети ходят. Ну, на население-то им наплевать. Нас ведь они из-за людей-то не считают. Но узнать бы нам не мешало, что они ищут. А то не ровен час нагрянут тогда. Да ты проходи в избу, доктор. Чего остановился? Ты прав. Надо срочно выяснить, зачем они лес обшаривают. И в случае чего переправить Кожина в другое место. Каринта прошел в сторожку и поднялся на чердак. Здесь пахло сеном, шкурами зверей, высохшим деревом балок, пылью и медикаментами. На мягкой постели из сена под теплой пуховой периной лежал Кожин. Тут же находилась его бессменная сиделка Иветта. Вот уже несколько дней у Кожина держалась повышенная температура. Иногда на короткое время он приходил в сознание, с тревогой спрашивал, где он и что с ним, а потом снова впадал в забытье. Его правую ногу, на которой оказалось 3 простых перелома, пришлось сковать гипсовой повязкой. Грудную клетку, в которой Каринта обнаружил 5 поврежденных ребер, стянули эластичными бинтами. Многочисленные внешние ссадины и ушибы заклеили пластырями или просто смазали йодом. Каринта сделал все, что мог, но остался недоволен принятыми мерами. Он опасался возможных внутренних повреждений и, осматривая мечущуюся в горячке Кожина, озабоченно качал головой. Рентген нужен, рентген. Трудно работать вслепую. Боюсь, как бы не было чего посерьезнее простых переломов. Очень мне не нравится эта устойчивая температура. Что же делать? Как нам быть, пан доктор? Робко спрашивала Иветта. Доктор задумчиво поглаживал подбородок. Подождем еще 2-3 дня. Если не наступит улучшение, придется его переправить в больницу. Это будет рискованно, но другого выхода у нас нет. Но Кожин не заставил своих спасителей рисковать. На 4-е сутки температура у него спала. Накануне вечером он окончательно пришел в себя и, к великой радости Иветты, сам попросил есть. С волчьим аппетитом очистил целый котелок наваристого супа с куском говядины и на 12 часов заснул здоровым сном. Утром сержант проснулся рано и чувствовал себя отлично. Лежал тихо, с любопытством рассматривал Иветту, которая спала в углу на сене, как убитая, и пытался вспомнить, что с ним произошло, и как он оказался на чердаке в обществе этой незнакомой девушки. За несколько суток бессменного дежурства Иветта осунулась и побледнела, словно сама была тяжело больна. На сей раз врач застал бодрствующим своего лесного пациента, а не его сиделку. Опустившись рядом с Кожиным на ворох сена, Каринта спросил: «Ну как мы себя чувствуем, прыгун? Температурить перестали?» «Да вроде перестал. Теперь дело пойдет. Спасибо вам, доктор». «Спасибо говорить рано. Как голова? Не болит?» «Не болит». «Лежать мне долго придется?» «Да уж придется. 1,5-2 месяца, а то и больше. Ногу надо срастить как следует. Ну чего хмуритесь? Скучно лечиться?» «Не время мне». «Об этом надо было думать, когда прыгали. Кстати, раз вы можете говорить, я попрошу вас ответить мне на кое-какие вопросы». «Не сегодня, конечно. Вы еще слишком слабы. Завтра, воскресенье, времени у нас будет больше, вот и поговорим». «Хорошо, доктор. У меня к вам тоже есть вопросы». Потом, пан Кожин. А сейчас я приготовлю завтрак и покормлю вас. Иветту будить не будем, пусть отдыхает». Каринта измерил у больного температуру, послушал сердце, измерил давление и, вполне удовлетворенный результатами осмотра, отправился вниз готовить завтрак. За последние дни доктор Каринта заметил в своей психике резкую перемену. До встречи с Кожиным его душевное состояние всегда было подавленным, мрачным. Он скучал по своей 8-летней дочке Индре, которую пришлось оставить в Праге у матери. Тосковал по друзьям, по научной работе. Был из-за этого замкнут, нелюдим. А теперь все вдруг переменилось. Привыкший заниматься в одиночестве самоанализом, он не мог не признаться себе, что причиной его душевного возрождения оказался Кожин. Вернее, даже не сам Кожин, а тот факт, что из-за Кожина он перестал стоять в стороне от больших событий, включился в борьбу, которая, он и раньше это понимал, была делом не только его родного народа, но и всего человечества. Пусть его приобщение к борьбе оказалось случайным, но оно совершилось, и этого у него никто отнять не мог. В его движениях появились уверенность и четкость, в голосе властность, во взгляде живая и напряженная работа мыслей. Возвращаясь из лесу с лукошком грибов,
Каринта у самых ворот больницы столкнулся с обер-лейтенантом Крафтом. Этот бывший студент медицинского факультета и раньше делал попытки снискать дружбу главврача больницы, но неизменно наталкивался у Каринты на глухую стену холодной официальности. И вдруг теперь самолюбивый чешский врач охотно остановился с ним поговорить и даже осведомился о его здоровье. «Здоровье у меня отличное, господин доктор. Благодарю за внимание», — радостно улыбнулся обер-лейтенант Крафт, польщенный столь неожиданной приветливостью сурового главврача. «Ну что ж, я очень рад», — сказал Каринта и тоже улыбнулся. «Но я вас не из-за здоровья осмелился побеспокоить, господин доктор, а по иному поводу». «Пожалуйста, обер-лейтенант, говорите». «Не знаю, право, как и начать. Впрочем, раз уж вы столь добры, знаете, господин доктор, мне очень хотелось бы провести с вами вечерок и поговорить по душам. Дело абсолютно пустяковое, но вас оно позабавит. Тем более, что это касается ваших ежедневных лесных прогулок. Кстати, куда вы деваете столько грибов?» «Грибы я сдаю в больничную кухню». «Спокойно», — ответил доктор, хотя внутренне весь сжался и насторожился. «А насчет вашего желания поговорить со мной, то просто не знаю, что вам и ответить. Больница отнимает у меня все свободное время. А в лес по грибы ведь вы со мной не пойдете. Впрочем, ладно, вечер, к сожалению, я для вас выкроить не смогу. А вот сейчас у меня до обхода есть еще с полчаса. Вас устраивает беседа в больничной обстановке?» «О, конечно, господин доктор, ведь медицина — мое призвание». Каринта провел гостя в свой кабинет и усадил в кресло. В голове у него вихрем проносилось множество тревожных догадок и предположений, но он старался казаться беспечным и даже веселым. Решив играть роль радушного хозяина до конца, он смущенно развел руками и сказал: «Беда, угостить мне вас нечем, обер-лейтенант. Разве что чистого спирту. Угодно?» «О, спириту свиньи, что может быть приятнее для настоящего эскулапа? С удовольствием, господин доктор». Каринта плеснул в стакан спирту, другой налил воды и поставил угощение перед офицером. Крафт выпил спирт залпом, поспешно хлебнул воды и, крякнув, попросил разрешения закурить. Лицо его расплылось в блаженной улыбке, глаза заблестели. Попыхивая сигаретой, он заговорил: «Несколько дней назад, господин доктор, произошла странная, непонятная история. За подлинность ее не ручаюсь. Но к сведению принять советую. Вы, наверное, слышали о высадке советского десанта в горах близ Б?» «Нет, не слышал», — искренне ответил доктор, но при этом почувствовал, как по спине у него пробежал неприятный холодок. «Ну как же, ведь об этом воробьи трещат на крышах. Я просто поражен вашей неосведомленностью. Из-за больницы и грибов, дорогой доктор, вы полностью утратили связь с реальной действительностью». Каринта сокрушенно вздохнул и погладил усы. «Да, обер-лейтенант, вы правы. Отстал я от жизни, совсем отстал. Но что поделать, врачей мало, а больных не убывает». «Хорошо, хорошо, я вас понимаю. Я все понимаю, дорогой доктор. Глубоко вам сочувствую. И занятость вашу понимаю, и ваше душевное состояние, семейная драма, не шуточное дело. Впрочем, пардон, не касаюсь, ибо не мое дело. А вот про десант и про все, что с ним связано, я вам расскажу». И обер-лейтенант Крафт, нисколько не заботясь о том, что выбалтывает военную тайну, впрочем, он ни минуты не сомневался, что новое секретное оружие русских — очередной бред генерала Петерса, рассказал доктору Каринте про высадку советского воздушного десанта, про неудачную операцию против него и, наконец, про загадочный бесшумный снаряд, упавший в лесу возле К. Каринта слушал рассказ немецкого офицера с вежливым вниманием, но при этом не забывал об обязанностях гостеприимного хозяина. Он дважды еще подливал спирту в стакан Крафта, отчего тот становился еще более говорливым и откровенным. В заключении Крафт сказал: «Я, собственно, почему утомляю вас, дорогой доктор, всей этой чепухой? Не подумайте, что просто ради развлечения и поддержания светской беседы. Нет-нет. Я, правда, сам не верю в реальность какого-то там бесшумного снаряда. Однако осторожность никогда не помешает. Вот вы, например, каждый день ходите в лес. В наше время всякое может быть. Вдруг эта штука существует. Наткнетесь вы на нее и, не зная, что это такое, толкнете как-нибудь нечаянно. Тут же взрыв, огонь, грохот, и от вас ничего не останется. И тогда ни больных, ни забот, ни грибов». Каринта передернул плечами. «Да, не хотелось бы так глупо уходить из этого мира». «Вот именно, дорогой доктор. Потому я вас и побеспокоил.
Будьте осторожны во время своих лесных прогулок. Внимательно смотрите под ноги. Если этот идиотский снаряд в самом деле упал в лесу, он мог зарыться в мох, валежник. Кстати, вам не попадалось на глаза что-нибудь подозрительное? Нет, не попадалось. Но я очень благодарен вам, обер-лейтенант, за дружеское предупреждение. Если что-нибудь замечу, немедленно вам сообщу. Еще стаканчик? Благодарю вас. Достаточно. Спирт отличный. Но сами понимаете, служба. Гость поднялся и, натягивая перчатку на левую руку, как бы, между прочим, небрежно спросил. Вы не знаете, господин доктор, куда уехала фрейлин Иветта Сатранова? Она у вас медсестрой работает. Недавно взяла отпуск и куда-то исчезла. Что Сатранова отпуск брала, я помню, сам подписывал. А вот куда она уехала, понятия не имею. То ли к тетке, то ли еще куда. А узнать нельзя? Можно. Мать ее, наверное, знает. К матери мне неудобно. И надолго она? Кажется, на 3 недели. Благодарю вас, господин доктор. Не забывайте об осторожности в лесу. До свидания. Проводив Крафта, доктор Каринта сел в кресло и задумался. На него обрушился целый поток самых неожиданных мыслей, догадок и новых забот. Советский воздушный десант, таинственный бесшумный снаряд, угроза Иветте со стороны настойчивого обер-лейтенанта. Доктор свирепо потер лоб рукой и встал. Надевая халат, подумал, что ищут немцы в лесу, теперь известно. Кожану это, к счастью, ничем не угрожает. Остальное надо обдумать. А Иветта? Иветту нужно срочно спрятать под броню фиктивного брака с Майером. Сегодня же поговорю с этим парнем.